И всем привет! Я играю вот в такую игру. Просто скажите, например, игра, где прыгает квадратик, и все. Вот, чтобы она вот так выглядела, когда вы заходили. Вот, сейчас мы вот так. Где там квадратик нарисован с рожицей, и вокруг земли, как будто он кружится. Ой. Вот так. Ой, почти. Хоп, хоп. Ой, почти. Во. Поехали, поехало. Воу. Что-то совсем поперло. Оп. Ой-ой-ой. Пум. Воу. Воу. Вот я продолжаю играть. Оп. Ой. Ой, это если что, видите, кружок, который вот так вот загорается, это я. А вот не я. А вот это вот я, который внизу, под картой, где фиолетовая штука. Вот это не я, синенький. Я вообще сейчас не нажимал. Видите, вот когда прыгаю, я только нажимаю. Так. Вот так. Ой. Почти. Все мы вот так вот сделаем. Пум. Чтобы мы возрождались. Вот. Опа. Вот так вот мы паркурим. Вот такой у нас паркур. Нет. Опа. Ура! Прыгай. Ура! А 200? Сейчас смотрите, это вот так вот надо еще. Тут квадратик пытаться ловить. Ура! Смотрите, вот сюда мы заходим. И тут у нас должен свет загореться как-нибудь. Вот он. Сам квадратик. Алло, люди. Ладно, и всем пока-пока.